Я Родион Анисимов, и я буду вести этот курс, посвященный робототехнике в среде Tinkercad. Для начала немного расскажу о себе. Я закончил МГТУ имени Баумана по специальности мехатроника и робототехника. Сам занимаюсь робототехникой уже довольно-таки долгое время, примерно 7-8 лет. Являюсь призером таких мировых чемпионатов, как World Robot Olympiad и RoboCup. Также участвовал во многих международных конференциях, посвященных робототехнике. Так что в целом имею довольно-таки обширный опыт в этой сфере и попытаюсь передать его вам. Соответственно, давайте начнем с определения, что же такое робототехника и робот в целом. На самом деле робототехника считается прикладной наукой, которая находится на стыке множества различных дисциплин, таких как математика, физика, мехатроника и множество других. На самом деле очень многие дисциплины находят свое применение в нынешней робототехнике, даже биология или химия. Разберем теперь робота как некую систему, потому что в робототехнике очень часто используется именно системный подход к построению различных устройств. Давайте рассмотрим следующий слайд. Итак, на данной схеме вы можете видеть замкнутый контур, в который входят устройства управления, исполнительные системы, внешняя среда и сенсорные системы. На первый взгляд все кажется немножко сложным, но на самом деле все предельно просто. Общий принцип работы примерно как у человека. То есть, условно говоря, рассмотрим все на примере человека. У человека есть мозг и спинной мозг. Головной мозг и спинной мозг. Соответственно, для робота аналогия этого будет устройство управления. Также у человека есть различные сенсорные ощущения, сенсорное восприятие мира, такие как глаза, то есть зрительная информация, уши, то есть звуковая информация и так далее. У робота этими датчиками могут служить различные дальномеры, камеры, датчики температуры и множество других. На самом деле датчиков в современном мире уже великое множество, и под каждое физическое явление в той или иной степени можно подобрать датчик. Допустим, датчики тока, датчики напряжения, датчики звука для конкретной частоты и так далее. Соответственно, исполнительные системы. В организме человека исполнительными системами являются руки, ноги и в целом вообще все, что движется. На самом деле, если рассматривать научное или полунаучное определение исполнительных систем, ими можно назвать все, что каким-либо образом влияет на внешний мир. То есть, допустим, если я возьму и передвину эту платку, то мою руку можно с уверенностью считать исполнительной системой. Также у различных роботов, допустим, вот у нас есть промышленный манипулятор, его исполнительными системами будут являться различные привода. То есть он будет двигаться и вносить какие-то изменения во внешнюю среду. При этом, если он перемещает сам себя, то это также является изменениями во внешней среде, потому что он является частью этой среды. Поэтому даже ничего не передвигая, этот модуль является исполнительным устройством. Итак, теперь же перейдем к, наверное, основной части. Это устройство управления. Устройства управления бывают абсолютно разные, от каких-то примитивных микросхемок до огромных суперкомпьютеров, которые делают очень сложные вычисления. Для начала вашего пути в робототехнике отлично в качестве устройства управления нам подойдет такая плата, как Arduino. Arduino — это, по сути, микроконтроллер. Он имеет множество разных форм-факторов. Вот, например, большая Arduino, Arduino Mega. Дальше стандартная Arduino Uno и очень маленькая Arduino Nano. Соответственно, на самом деле все эти платки в нашем курсе не особо понадобятся, потому что мы будем работать в виртуальной среде, так что давайте их немножечко приберем. Это было больно. И начнем наше знакомство с виртуальной средой под названием Tinkercad. Итак, при входе в Tinkercad сначала надо зарегистрироваться. После регистрации вам будет доступно следующее окно. Соответственно, здесь есть несколько вариантов работы с этим программным обеспечением.
Можно сделать какой-либо 3D-проект, то есть 3D-модель, состоящую из различных стандартных блоков, типа сферы, куба и так далее. Но нас интересует блок Circuits. В этом блоке мы можем создавать различные электрические цепи и в этот же момент их проверять. Для того, чтобы создать свою первую цепь, необходимо нажать кнопочку «Создать цепь». После чего откроется следующее окно. Итак, в этом окне есть различные функции, такие как отменить действие, вернуться на действие вперед, удалить какой-то объект, повернуть всю схему. Но к ним мы вернемся тут чуточку позже.